Не трогайте Россию, господа. Ей больно и без вашего укора. Она по части самооговора себе не знала равных никогда. Не трогайте Россию, господа. Что нужно вам и сытым, и одетым от той страны, что, выручив полсвета, сегодня и печальна, и бедна? Припомните, как вас она спасла в годину разрушительных набегов, и вот теперь не с вашего ли брега несется равнодушная хула? Не трогайте Россию, господа. Теперь вы словословите правдивость, но слепо верить в вашу справедливость — занятие, достойное шута. Россия не бывает неправа. Уставшая то плакать, то молиться, она простит и вора, и блудницу, простит и вас за глупые слова. Она простит, а мне до склона дней стыдится вас в смятении брезгливом за то, что Русь по выкрикам визгливым узнает о Болгарии моей. Не трогайте Россию, господа, ведь вы ее не знаете, невежды. Великое терпением и надеждой она иному миру не чета. Не трогайте Россию, и она, и в этот раз уверенно и гордо, без лишних фраз решит свои кроссворды, пречистую от зла ограждена. Да, вы ее должны благодарить уже за то, что есть она на свете, за то, что вам и вашим детям одну судьбу с ее судьбой делить. А коль помочь не можете, тогда изыдите, хотя бы не мешая, иначе за себя не отвечаю. Не трогайте Россию, господа.